Сейчас на Форде буду снимать стойку, чтобы поменять верхние опоры. Что для этого надо сделать? Ну, для начала вот снять колесо, дальше открутить вот этот болт, открутить вот этот шланг отсюда, болт вот этот открутить, дальше открутить вот этот болт, снять АБС и все. Дальше вот эту часть вниз опускаем, а эту часть вверх поднимаем, наоборот, вынимаем саму стойку из вот этой вот скобы. Вот она, из этой вот скобы вынимаем ее. И все, и вот она вся стоечка тут выйдет вот так. Ну, сейчас все это будем пробовать делать. Чтобы снять вот это, можно будет поставить вот сюда доску, вот так, поставить вот так доску сюда, и упереть гидродомкратом в стакан и сюда, и тогда она должна вниз уйти. Это чтобы не разбирать весь вот этот вот механизм, чтобы всю ступицу вот эту не вынимать, гранату не снимать. Вот так мы сейчас будем все это дело делать. Повесил я на поджал переднее колесо домкратом и поджал переднее колесо домкратом и повесил стяжки вот эти. И сейчас домкратом упираю, ставлю вот так доску, ставлю вот так. И домкрат вот сюда и сюда гидравлический. И постукивая по вот этим частям, сюда стучу и сюда стучу тоже. И потихонечку вот стоечка уже у меня выходит из ступицы, из поворотного кулака. Вот она, сдавленная пружина. Стойка, в принципе, хорошо работает. Дальше вот эту штуку я снял, вот эту всю снял. Вот эту опору, вот я пометил, она стояла вот так. Вот так стояла, вот этими штуками внутрь стояла. Вот так она и стояла у него, опора. Я зажал тупо в тиски стойку и открутил. Все. Сейчас я беру новые все вот эти элементы, новые, и поменяю их. Поменяю, может быть, еще помазать маслом, туда капну чуть-чуть в новые элементы. Все, сейчас я все это дело буду заново собирать. В принципе, все элементарно просто. Шестигранником поддерживаю, ключом на 16 откручиваю вот эту гайку. Все. Значит, собрал вот этот вот узел. Вот он узел. Сейчас вот эту вот резинку, вот она, не резинка, а пластмасску вот эту, поставим вот сюда. Вот так. Ну, до упора надо поставить ее. Блин, вот эти пластиковые вещи. Надо выпрямить, придавил чуть-чуть сейчас. Так, сейчас. Я подозреваю, что здесь в машине стучала стойка. Был стук в стойке. Она уже тут потертая. Видно. Так, сейчас. Будем ее менять. По поводу подшипников. Что здесь в подшипниках? Вот правая сторона, левая сторона, они работают одинаково. Здесь стоят обычные радиально-упорные подшипники. Сейчас. Давай вот этот разберем. Я уже разбирал. Ну, вытащил. Все. Вот радиально-упорный подшипник здесь стоит. Вот он какой большой подшипник. То есть с износом вот эта часть будет глубже туда проходить. Вот это сальник. Вот так выглядит сальник у них. Она просто будет глубже, и в один прекрасный момент вот этот корпус будет тереть об этот корпус. И все. Стука здесь не будет. Скрип может быть, шуршание может быть, но стука не может быть. Значит, диагносты ошиблись, что здесь стучала она. Именно верхние опоры. На российских машинах, на девятках, там стоит радиальный подшипник. Вот он стучит, да, потому что он работает вот так, лежит и стучит, и шариковый обычный радиальный. Здесь шариковый радиально-упорный, он не может стучать. Вот такие пироги. Ладно.
Значит, собрал я вот этот элемент. Трубку гофрированную поставил сверху вот этой штуки. Поставил вот эту втулочку, отбойник туда и все. И вот этот вот подшипник в новую опору поставил. Все. Крайне примитивно просто собирается. Дальше все поставил сюда, собрал, гайку закрутил и краской помазал, чтобы не ржавело, потому что здесь влага может скапливаться. Все. Вот эти штуки вовнутрь ставятся, вот вовнутрь. Вот одно направление, вот так, опа, направление. Все. Прокачать стойку не получится сейчас прокачать, просто первое время надо будет ездить аккуратно, чтобы она сама прокачалась. Все. Я в этом положении ее уже сейчас затянул, закрутил. Я зажал в тисках вот за вот эту штуку и затянул. И поддерживал вот таким шестигранником. Вот поддерживал шестигранником. Вот так. Ключом. И затянул все это дело. Все. Сейчас теперь можно идти ставить ее уже на машину. Так, а чтобы добраться до верхней опоры, пришлось снять вот эту крышку. Вот она крышка. Снял крышку. Болт один вот крепится. Еще надо будет этот открутить, чтобы двигалось. Дальше сняли клипсу отсюда. Вот один болт стоит здесь. И вот под этой штукой вот еще один болт. Все. Вот так мы откручиваем и закручиваем вот в этой вот части сверху. Все. Так, стойку я уже поставил. Теперь сейчас ломиком придавливаем вот эту часть. Вот тут все маслом помажем. Вот риска моя одна стоит. Это на какую часть забивать на глубину. Но на глубину она забивается вот четко вот до вот этой части. Вот до вот этой вот штуки. Все. Ставим. Закручиваем потом этот болт. Ставим стабилизатор. Закручиваем вот этот шланг вот сюда. И вот эту штуку сюда. И подсоединяем обратно датчик. Все. Вот так меняется стойка. И стяжки все снимаем отсюда. Все. И первое время ездить аккуратно. На стойке надо, потому что она не прокачана сейчас. Потому что мы затягивали верхнюю опору. Так. Значит, как я ставил стойку? Стяжки я уже снял. Стойку я ставил примитивно просто. Взял, подсунул под домкрат. Придавил вначале. Придавил монтировкой вот сюда и вот в эту часть придавил через доску. Вот в эту часть через доску. Опустил рычаг вниз и поставил стойку вот сюда. Воткнул. Дальше что я сделал? Все это, конечно, помазал. Дальше надо было, чтобы вот этот вот усик, вот тут будет усик, чтобы он попал в паз. Вот, чтобы вот этот вот усик попал в паз. Так, пират, что ты здесь сидишь? А здесь у меня я буду снимать привод, потому что течет сальник. Гранату я не смог выбить, потому что граната умерла в ступице. Надо будет сейчас откручивать полностью ступицу и каким-то образом на весу все это дело выбивать. Как-то все это надо будет выбить мне. Значит, сейчас мне что надо сделать? Гранату я так и не смог выбить, чтобы я сальник уже, кстати, вот сальник уже, кстати, разобрал. Сальник выбить надо. Значит, я открутил с подвесного подшипника скобу, две гайки на 13, и вытащил, и все это дело вот так вот в бок сделал, вот так в бок отодвинул. Если сальник менять, то лучше желательно шаровый открутить, вытащить гранату и весь привод. Но у меня привод не получилось вытащить. Вон он привод у меня. Вон граната у меня. Привод у меня не получилось вытащить. Сейчас я туда под машинку залезу и посмотрю, как там все у нас выглядит. Вот он привод. Масла, кстати, мало вытекло оттуда. Подшипничек. Точнее, подшипничек полуоська. Это надо будет все потом тщательно вытереть, чтобы грязь туда не попала, когда монтировать.
Можно пальцем туда залезть, вот в это дело, и посмотреть. Может быть, стук оттуда идет, откуда-то. Да нет, там нету никакого стука, чтобы что-то там стучало. Я вот не знаю, что стучит при трогании у него на этой машине. Ну, масло почти не вытекло. То есть масло я не сливал. Сейчас ломиком упрусь, монтировка, и выдавлю сальник. Вот он как выглядит сальничек, металлический. Вот он металлический и помазанный литольчиком. Сейчас я тот сальничек попробую вытащить. Ну что ж, выдавил я оттуда сальник таким образом, вот такой вот монтировкой, вот так вот ставил туда и вот так вот выковырял. Все. Вот остатки сальника, это я все вытирал там. Он из двух частей, вначале одна обойма вывалилась, потом вот эта обойма вывалилась. Все. Так, осталось теперь сейчас подобрать оправки и забить новый туда сальник. Значит, забил я уже подшипник, идеально подошло. Подшипник. Забил я сальник, идеально подошел вот какой-то подшипник. Вот он становился четко по размеру. Вот. Бил я в наружную часть, вот эту вот коричневую. Вот так. Все. Ой, блин, грязь тут. Опять напишут: надо было вначале все помыть, а потом только делать. Ага, помыть тут как же снизу все. Вот, вот так вот. Все. Все стоит сальничек. Потом только надо будет помыть. Помыть. Потом надо только будет этот сделать, как его... помазать сальник, помазать хорошенько. Здесь все протереть. И уже обратно все монтировать. И долить масло до уровня. Вот она сливная горловина. И вот с этой стороны заливная горловина есть. Вот она, с этой стороны коробки. Ну, все вот так вот как-то. Все, подвесной подшипник. Подвесной подшипник я поставил. Блин, не видно. О, подвесной подшипник я закрутил. Аккуратно привод воткнул в коробку. Подвесной подшипник затянул. И буду решать вопрос со стойкой. Но если бы не стойка, а надо было бы поменять просто-напросто сальник, мы бы открутили бы гранату. Открутили гранату. Можно было бы не откручивать, открутили бы шаровый палец, вот эта вот часть, вот это бы открутили бы, выбили шаровый пальчик. Гранату можно не откручивать, я ее так и не выбил, кстати. И потащить сюда весь привод, вытащить его из коробки, открутить подвесной подшипник, вытащить из коробки, поменять сальник. Обратно все это, обратно привод поставить, закрутить подвесной, закрутить шаровый палец. Все, вот и вся смена сальника. Но у нас тут проблема просто, я по-другому сейчас сделал. Почему? Потому что я решал вопрос по поводу стойки. И меня интересовал стук, ну и сальник тоже интересовал. И сальник тоже интересовал. В принципе, все. Гранату я не смог выбить отсюда. Она настолько закисла в ступице, что я не смог. Я стучал поэтому по гранате. Вот сюда стучал. Вот сюда стучал и не смог ничего сделать. Не смог ее выбить. Все, пускай так стоит. Решим вопрос по поводу стойки. Будем заказывать, наверное, оригинальную стойку, чтобы не менять их парой. Хотя надо менять парой.
Как-то вот так. Если не привезет оригинальную стойку, которая стояла здесь с завода, значит, будем менять парой. Будем менять парой. Ладно, надо еще найти стук. Откуда стук идет? Вроде сайлентблок хороший. Здесь сайлентблок хороший. Но стук идет при трогании. Что-то бьет. Ладно. Надо будет еще загонять на яму и внимательно смотреть. Может, опоры стучат. Надо все это дело проверить очень тщательно. Может, двигатель на опорах лежит, вот это под нагрузкой стук идет. Но это уже потом будем проверять все. Как-то вот так.